Друзья, привет! Сегодня мы проводим первую обзорную экскурсию по этнокомплексу Бобровая долина. И место, которое мы выбрали, это зона ресепшн, куда гости приходят, чтобы разместиться в отеле или пойти в тематические банные комплексы. Объектом, который я сегодня хочу рассказать, это камин. Ценность ее в том, что он создан из кирпича 1894 года. Раньше из этого кирпича был спиртзавод, который находился в селе Болдачево, это на границе с Татарстана и Удмуртской республики. Кирпичи того времени имели большую ценность, потому что были хорошего качества и очень долговечными. Со временем завод закрылся и пришел в негодность, разрушался. Чтобы сохранить эту ценность, именно кирпич, мы привезли его сюда, именно в Ижевск, и создали вот такой вот замечательный камин, который греет нас каждый вечер, радует и создает уют нам и нашим гостям. На камине находится 6 замечательных утюгов. Ими пользовались раньше наши бабушки и дедушки. Первый выпуск мы завершим. Пожелаем удачи и хорошего настроения всем, кто посмотрит данную экскурсию. Будем ждать вас снова. Всем пока!